приборы вот GPS. На этом приборе показывается скорость относительно воды, относительно грунта. GPS показывает координаты, в которых находится путь. Это система АИС. Идентификационное опознавание. Это эхолот. Это сейчас под нами 12,5 метров глубина. Когда вы один включается. Вот. Да, в радар. Вот. Телефон, связь с машинным отделением, с каютами экипажа. Вот там приборчик. ветер разделять можно. Здесь магнитный компас. Здесь всякие приборы, самописцы, вот, сигналы подавать, телефон, это рулевка рулить можно, лево, право, гирокомпас, это телеграф, компьютер, фирма Rolls-Royce. Вечер вечерняя радиостанция. Сейчас 14 канал. Вот. На связь с портом Розарио Аргентина. Еще один радар. Здесь прожектора включаются. На освещение. Это включение кнопки аварийный пожарный насос. Фонарики, бинокли. Вот. Что еще тут у нас есть? Холодильник вот есть. холодильнике соки, вода, фрукты, молоко, софт-дринк, там, кока-кола, вот, минеральная вода, все такое. Чай, вот, кофеварка, кофе, сахар, какао, чай вот этиндии. тут вот, вот, тоже заварка, сахар. Вот для лоцмана, кружки. Вот, чайник заварной. Это моя каска третий офицер. Так, ну тут расписано расположение судна. Бахты, кто как стоит. воду холодную можно попить. Спреснителя идет. Так, этот прибор называется курсограф. Вот. Это барометр, обычный барометр. Показывает вот давление Форманский стол наш. Это прибор принимает карты повсемедные вот. карты. Сейчас мы в Розарио пришли вот, в порт. Вот. Мы стоим вот здесь, вот, на якорной стоянке. Вот. Это карта мира. Урагвай, Аргентина, Вашингтон, Арабский Юнайт, Арабский Эмират. Арабский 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 по портом и ящики вот бокс третьего офицера старшего второго третьего вот. выход с мостика это basic аппарат и бд эскейп для выхода из пожара вдруг вот. это моя радиостанция стол рабочий компьютер кресло здесь вот точно так же папки там с разными инструкциями инструкциями чек-листами космическая связь здесь вот у нас есть И марсат называется вот. спутниковый телефон можно позвонить в любое время куда хочешь куда угодно это еще я радиостанция просто так ну что ж это моя обычная Mm. Вот все, собственно говоря Вот кресло капитанское Сидит на нем только капитан Мы, штурмана. можем только облокотиться на него Это с Сидеть на, на лавке категорически запрещено Только надлежащее, независимое Все время только вперед, вперед, вперед